золотая сеть на глубитом, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песен заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках среди невиданных зверей избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. Ветер весело шумит, судно весело бежит мимо острова Буяна к царству славного Салтана. Вот на берег вышли гости, царь Салтан зовет их в гости. А ткачиха с поварихой около царя сидят и в глаза ему глядят. Царь Салтан гостей сажает за свой стол и вопрошает: Ой, вы гости, господа, долго ездили куда? Ладно ль за морем иль худо, и какое в свете чудо? Мы отъехали весь свет, за морем житье не худо, светишь вот такое чудо. Море остров был крутой, не привальный, не жилой, он лежал пустой равниной. Вот на нем глубокий берег, а телеса вдалек, новый город со дворцов, золотыми лавами, церквами, с теремами и садами. А теперь дом глянь бетон, он прислал тебе поклон. царь Салтан дивится чуду, молвит он. Коль жив я буду, чудный остров навещу, у Гвидона погощу. А ткачиха с поварихой не хотят его пустить, чудный остров навестить. Пусти, кому право, город у моря стоит. Знаете больше, в небе сделка, ель в лесу, под елью белка. Эта белочка Плюстин золотой грызет тарелку. Изумрудец вынимает, а скорлупку собирает, кучки равные кладет, и с присвисточкой поет. Причестно при всем народе, в саду ли, в огороде. А садули в огороде девица гуляла, невеличко, круголичка, румяная личка, за не ходит, долой молочек, за не ходит, дорогие подарки. Жил старик со своей старухой у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, старуха пряла свою пряжу. Раз он море закинул невод. Пришел невод с одной утиной. Он другой раз закинул невод. Пришел невод с травой морскою. В третий раз закинул он невод. Пришел невод с одной рыбкой, непростою рыбкой, золотою. Как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечьим: Отпусти ты, старше, меня в море, дорогой, дам лодку, все, что только пожелаешь. Удивился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхивал, чтоб рыба говорила. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово:
Бог с тобой, золотая рыбка, твоего мне окуба не надо. Ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе. Воротился старик ко старухе, рассказал ей великое чудо. Я сегодня было поймал рыбку, золотую рыбку, непростую, по-нашему говорила. Домой в море синее просилась, дорогой ценой откупалась, не смел я с нее взять выкупа, так отпустил ее в синее море. Старика старуха забранила. Зачем ты, простофиля? Не умел взять выкупа с рыбки, хоть бы взял с нее корыто, на что совсем раскололась. И снова старик выйдет к морю, и снова он невод забросит, кого-то поймает и что-то попросит. Но жадность, ребята, к добру не приводит, и кончится дело все тем же корытом, но только не новым, а старым разбитым. Одно старинное предание я вам поведаю сейчас о злобной мачехе царевне, о раскрасавице девице, о королевиче влюбленном, о самолюбии уязвленном. Но что заглядывать вперед? Всему рассказ свой черед. На девичник собираясь, вот царица наряжаясь, перед зеркальцем своим перемолвилась с ним. Свет мой зеркальце скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех милей, всех румяней и белей. Что же зеркальце в ответ? Ты, конечно, спору нет, ты на свете всех милее, всех румяней и белей. И царица хохотать, плечами пожимать, и подмигивать глазами, и прищелкивать перстами, и вертеться долгочас, гордо в зеркальце глядясь. Но царевна молодая, тихомолком расцветая, между тем росла, поднялась и расцвела, белолица, черноброва, нраву кроткого такого. И жених сыскался ей, королевич Елисей. Свет мой зеркальце скажи, да всю правду доложи. Я и на свете всех милее, всех румяней и белей. Что же зеркальце в ответ? Ты прекрасна, спору нет, но царевна всех милее, всех румяней и белее. Ах ты мерзкое стекло, это врешь ты мне назло. Как тягаться есть со мною, я в ней дурь-то успокою. Признавайся, всех я краше, обойди все царство наше. Мне весь мир неравно нет, так ли? А ей зеркальце в ответ. А царевна все ж милее, все ж румяней и белее. Делать нечего, она черная зависти полна, бросив зеркальце на лавку, призвала к себе чернавку и наказывает ей с иной девушки своей. Веди царевну в глушь лесную и, связав ее живую, под сосной оставишь там, на съедение волкам. Вот чернавка в лес пошла и в такую даль свела, что царевна догадалась
и до смерти испугалась. Измолилась царевна. Жизнь моя, в чем виновная? Не губи меня, девица, а как буду я царица, я пожалую тебя. Та в душе ее любя, не убила, не связала, отпустила и сказала: Не крутился волк с тобой, лучше я пойду домой. И молва трезвонить стала, дочка царская живая. Ты, царевич, мой спаситель, мой могучий избавитель. И с невестою своей обвенчался Елисей. И никто с начала мира не видал такого пира. Как сказал один мудрец, вот и сказочки конец. В сказке ложь давней намек,